Меня зовут Кайл Крейн, и я умираю. Как я здесь оказался? В 2014 году турецкий город Харан охватила эпидемия. Вирус делал из людей зомби. Я вступил в организацию под названием ВГМ. Они обещали, что знают, как остановить эпидемию и спасти мир. Они лгали. Вирус истребил 99% населения планеты. Тем, кто выжил, приходилось изо дня в день бороться за жизнь, а ночью правили зараженные, прыгуны, быстрые, безжалостные, почти неубиваемые твари. Оказалось, что у некоторых выживших был иммунитет к вирусу. Но их ждала судьба похуже, чем стать зомби. На них охотились, сажали в клетки и ставили бесчеловечные опыты. Я пережил 13 лет этой пытки. И мои силы на исходе. Я больше не боюсь смерти. Но пока я жив, я мечтаю лишь об одном. Прикончить ублюдка, который за всем этим стоит. Внор синаптический тест. 아 <shrug> <shrug> Жа! не дергайся! Да? <свес> <свес> Хочешь его выпустить? Будет опасно. Если он узнает. Да, я в деле. Сейчас извлечение завершено. Стволовые клетки готовы. Займитесь подопытным альфа. Отчет быстро. Клетки извлечены, сэр. Готовимся ввести сыворотку под опытному Альфа. Я сам Самочувствие? Не очень, да? Но, ну, учитывая, что мы тебя устроили, должен признать, ты оказался живучим, чересчур живучим, упрямым. Поэтому я решил от тебя избавиться. У меня новый подопытный, у него огромный потенциал. Ты мне больше не нужен. Он уже сейчас гораздо сговорчивее и послушнее, чем ты. Я тебя убью. Столько лет прошло, а ты все прыкаешься. Зрелище достойное восхищения, если б не такое жалкое. Посмотрим, как сработает двойная дота. Она его убьет. Убьет, значит убьет. Достойная жертва во имя высшего блага. Я тебя, сука, убью. Не в этой жизни. Начинайте процедуру. Докладывайте мне обо всем. Понял, сэр. Подопытный бета готов. Скорее вводите сыворотку. Чёрт! Он, он приходит к тебе! Держите его! Скорите, быстрее! Нет! <Слых> Нет! <Слых> <Слых> Та хуйня. Так, симулятор дитини повземо на колінках, давайте. Молодець. Ано. Так. Двери за тобой заблокированы, но я нашла другой путь. Ага. И куда? Слушаю тебя. В том конце комнаты есть вентиляционная шахта. За ты. Ого, нам повсты. Это Дайвайн The Beast, первая серия по этой игре. Она вышла два дня назад. В угу. Це перший запуск. Відчуття і, в принципі, як це свого курва забув вже. Ну, я, в принципі, поки в захоті в цій гри. Другу частину забіста я проходив навіть відсотків не на 10, але вона також була прикольна досить. І ми це побачимо пізніше. Так, на те, фонарик. Ліхтарик. Я, в принципі, не думав, що тут є російська. Я цього навіть не думав, я не знав, що тут є російська. Але головний, тут є і плюс. Звичайно, і мінус одночасно. Так як з англійською я би ніхуя не поняв, може хтось без вас зрозумів, але я ніхуя не поняв би. Прям, блять, реально нічого. <гум> так тут є хоча б надія, що можна щось зрозуміти. Ну ти подивитися, а хто виробляє цю гру? Может там что-то в комментариях? Не будет бы скалывать из нас, кто-то. Так, мы снова на кулинках. Где я? В операционной Двери должны быть открыты. Это что за пиздец? Очередной эксперимент барона. Подопытный вырвался и устроил погром. Иди дальше прямо. Uh -huh. Слева есть комната. Заходи в не. Ага, что у нас тут я. Это кладовка. На полке найдешь адреналит. Вкали его себе. Наполочься. Ага, на. Не... Яко знаю, привыч, что он взаимодия на F. В по играх то на Е, то на... Ладно, Enter это совсем древняя. херня. Но на F, ну, богатый. А теперь возвращайся в главный коридор. Так, мы теперь на ногах. Это в зале супер. Блять, на я. Двери не открываются. Погоди. Попробуй еще раз. Блять, ну. <laughs> так, я yeah, супер. Это у нас так, что не открывается. Давайте побегу туда. Насколько ты можешь воевать, Лики. Давай, давай. Нападай, нападай, сука. А, на F. Блять, на, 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 на. А, запинал его, блядка. Давай, этот пара. Оп, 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 Зараз, Супер. Так, файт. Давай. Запинали маленького. Так, а что на... О, блядь. Хер я знаю, что такое. Я не совсем прочитал. На, блядь. Як там было? This is Спартана. А ну давай ты сейчас по приколу за файтом. О, блин, ты же сдох? Мне подобается. Так, давай там. Так точно. А ты-то как ее видишь? Вот mm. ты камера? Привет. Так, а на С. Чекай, на С? Да. Во. Погнала. Снова на клинках. Ну, нас это так... Так быстро не отпускает, я зрозумів. Ни хрена не видно, давайте на F. А, тут и на ЕБ можно было открытым. Так. И где я теперь? Жатям, оно не працює. Чекаю. А, от сюди можна прийти. Так, подалі. Так, значить нам треба обходити от сюди десь. Курва тут мексиканець. Давайте сюди ще. Оп, Блять, то вони заебали. А що їх так багато тут? Давайте, давайте. Я прямо как в НФС маншу для Так, сейчас будет посложнее. А ты шо? Это в каком смысле? Тебе нужно пройти через хранилище. Это еще что? Там они держат зараженных, которых исследуют. А обойти никак? Нет, мне жаль. Mm -hmm. Нас чекаем. Дарс Заперто. Погоди, не могу открыть. За тобой другая дверь. Пойдем через сектор Б. Только осторожно. Почему? Куда я иду? Представь себе морг, где все мертвые двигаются и хотят тебя убить. Ну, блядь, заебись. Ты ведешь меня по камерам, да? Да. А больше никто не смотрел? Может быть. Тогда нужно шевелиться. идет наверное о бля <laughs> нормально блять ах ты ж курва блять я не попаду хоть раз попадусь топов ах ты ж блять на получай давай энергия На, блядь. На. Двери прямо по курсу. Блядь, сложный файт був. Ну, в мене зато ПРЕ. Водопроводна трубами труба лично, за кого можно... Добрынького когось. Уебаты. Минс подобається. Так. Чуйка, є, що зараз шахтась. Там, тунель. туннель. Угу. Так, ну шифт у нас поки не працює, може может надо просто натихати. Так, выход из лаборатории. Давай. Погнали. Блять, ну наев. Я, я, забываю. Не открывается. Сейчас. Черт. Похоже, ее заблокировали. Постой. Попробую аварийный режим. Отлично. Лифт на подходе. Но другие двери тоже открылись. Твою мать. Сука, иди нахуй. Валить от меня. Так, у меня на. Ебать. Быстрее, я же уже Спасибо за совет. Уклоняться? Вид кого? Вид двух, трех? А что делать с десятьма еще? Не открывается. Черт. Так, Открывай. давай. Мы это <связываем> О, блядь, махало. А ну иди сюда нахуй. <laughs> Ай, красота, блядь, мне это подобается нахуй. Стих тут зафайчу. Ух ты ж, блядь. Может быть. Что это было? Барон превратил тебя в иное существо. Лифт, заходи! Быстрее! Так, а, вот с утра сейчас нажато. Давай. <звы> ну и где я? Был одним из подопытных. Ты был подопытным номер один. Что такое? Ні, ну вона нас їбать провела, так що тут euh, на неї гнати не будемо Нормально барша. Так. Нам треба по чомусь. О, та я забув вже цю механіку. Так, супер. нас. Безопасности. Процедура чекай на секунду. Чекай на, чекай на. А как туда далее? Угу, точно. Внимание! Опа. Блять, беда. Окей, давай погнали. Е, далі там у нас немає куди повище. Ага, от ми. Вище немає куди вже. О, супер. А, ще що, щось не забув, бляха. Так, нам туди. Як ми туди допоможемо потрапити? Туди, наверх. Так, добре, що в нас зараз стаміна не тратиться хоча б. Давай, тепер максимум вліво. І... погнали. Ох ти ж, блядь. Це було небезпечно. Але ми... Таке нам прямо. Так, ну я знаю, що загроза. Добренько, давайте поповзве, поповзве. Прям комплекс. Так, чекай, чекай. А як мені злізти, блядь? На це, от. Так, виключимо поки ліхтарик, щоб не спалитися ДНД. І погнали. Погнали. Біжимо, блядь. кому якомога швидше. Давай, давай. Бляха, у нас тільки одна попитка. Спроба ще, ще. Головне її не зафайлити. Наконец-то. Сука. Эй, ты там? Как слышно? Справился. Да, выбрался, если ты об этом. Скажи, что ты видишь. Деревья, тропинку, горы. Где я, черт возьми? Кастровудс. Небольшой городок. Европа, шутишь? Я все объясню, но сейчас тебе нужно спрятаться. Тут повсюду зараженные. И куда мне идти? Иди вниз по тропе. На опушке леса увидишь старый монастырь. Встретимся там. Постой, кто ты? Почему мне помогаешь? Алло, алло. Супер. Свобода. Супер. Так, а я й думаю, і на цьому в нас закінчується перша серія на цій грі. Скільки в нас кадрів, до речі? 99. Ну, ще підшимання налаштування деякі. Щоб було трошки гарніше. Але... Таже так на середніх налаштуваннях виглядає досить непогано. Мені подобається. Надіюсь, далі буде ще цікавіше. Не знаю, наскільки тягнеться сюжет цієї гри. На скільки годин, надіюсь, на дуже-дуже довго, щоб мені не вона. щоб я не смав, коли вона закінчиться. Так, Тому дякую тобі за перегляд цього відео. Надіюсь, тобі у нас сподобалася ця серія та гра. Диви, навіть сонечко як густить. Пиктограмма прямо. Mm -hmm. Та подписывайся на канал, ставь лайки, та побачимось в следующих сериях. До встречи!